Когда ты устаешь, хочется маленького покоя и большого счастья. Как же больно ощущать, что ты никому не нужен. Сердце дает понять, что покой мой нарушен. Куда ты движешься, бежишь, не видя никого вокруг. Дышишь, дорожишь кем-то, только слыша сердце стук. Надеюсь на удачу, но все без успеха. Знаю, я лишь время трачу, только слышу свое эхо. Так сложно улыбаться, общаться как с другом, с тобой. Не хватает сил признаться, я живу только тобой. Не знаю, чем объяснить, ведь это необъясняемо. Это можно только ощутить, если желаемое. Пускай ты не рядом, и мы с тобой только друзья. При виде согревая взглядом, но греешь не меня. Пытаюсь ночью уснуть, но эти ночи без сна. Страшно в бездну шагнуть с мыслями, что я одна. Мне остается отпустить чувства к тебе и отойти. Прости, если сможешь простить, мне остается только лишь уйти.